Я запустил. Все, я запустил. Все, запустилось. Я что, блин, ёбнулся нахуй? Я тебе сказал, я запущу его. Ну, как в детский сад, я тебе говорю. Какой детский сад? Ну, так обычно мелкие. Если вам не нравится играть, не нравится. Ай, заебал ты, блядь, что ты обижаешься, Ты на? мелкие просто вот эти слезки. Ты идёшь как малый просто, а я битку играю. Ты на третьем не отпускаешь. Не бить. Ты сам попросил запустить. Я его накалил жестко, он на третьем, короче, их там двое даже. Прям над тобой, короче, там в уголке. Ты шал там здесь. Ставь, чё ты? Ты не бегай сейчас. Надо было не бегать. А что делать-то, ёпта? Чтобы они не поняли, на какой бомбе поставлен. Это поняли. Их двое, отойди. Эх. Ай, сука, не успел, блядь. Он как-то вышел, сразу по тебе стрелять. Плохо, заебись ты, конечно, сделал, блядь, красавец. Ты сам попросил меня запустить. Или ты отказываешься? Ну ладно, сам? с тобой просто так же будет поступать, как ты поступаешь. Да как я поступил? Ты сам попросил меня запустить игру, ведь? Было такое? Не дай бог ты какую-нибудь шутку скажешь, я тебе потом так же приду. Вот было такое, я тебя спрашиваю, было? Да, было, это шутка была. Ты не понимаешь, Шутка? ты не понимаешь шуток? У тебя плохо, да? С этим делом? А, сверху есть. О, последним патроном убил. Спасибо, дали, короче, он помогает. А я видел то, что там, блядь, по нему нахуй такие цветные подачи прилетели. Сзади, блядь, Б нахуй. Как он прошел? Я, блядь, все стороны смотрел. Под тобой, Я видел. на центральном. Куда делся? А вон, слева. Хорош. Спасибо, дали или нет? Нет, я по нему не Он стрелял. очень быстро упал. Тот на Б на крыше был. Пидорифленый, блядь. Убей его! Давай, отпусти. Хорош. Да, он, мне кажется, умер от патрона, я ему соло там надо. Да фиг его знает. Хрена, как так быстро можно носиться? Убегай отсюда. Вот слышь, он по-русски пишет. В смысле по-русски? Ну, он нах пишет. А сколько их? 1 на 1. Одного мы разменялись, одного там есть, правильно? 1 просто. О, ничего себе. Пизда перемещается нахуй. У него даже труп до сих пор перемещается. А это мапа, клай, лаг, блядь. Да ты лаг, блядь, тебе никакая мапа нахуй не поможет, блядь. Блядь, подо мной топает. На траве. Я еще... хрен. Не вижу нахуй где. Два, скорее всего, зашел. Блядь. Что-то я уже тут нахуй на пределе, блядь, нервика играю, нахуй. Не, ну это прикольно. Хуя не прикольно, я люблю расслабляться, нахуй. Тоннели. Хорош. Закрысил. Нихуя, Сузи на таком расстоянии проходит. Не, он там возле входа в ангар, короче, на углу. Зашел к тебе. Откуда? Стой, с того входа, я же сказал, там на том Ого, входе. ого. Зашелся, блядь, перед Высунулся, нам. Ты глянь, блядь. Блядь! А, сверху, на входе, на том же. Пользователь пришел в канал. Топает сзади. Через стекло въебал. Ой, лагерь на дороге, убей. Ну как, Блядь. Хоть бы сдох, а? Хорош! Сука, этот пидор уже бежит. Ой, один долагался. Да, прикольно было весь патроном, да, завалил его прямо на бомбе. Сейчас 2 на 2 сыграем. Посмотрим, нахуй. Как оно будет. Ну почему у нас не лагает эта карта, я не пойму. Потому что они пиздят, нахуй, они просто сами лагера. Да, блядь, ну он перемещается, пиздец, он передо мной появился, в упор и стрелял, нахуй. А где он? Возле двери той был, нахуй. А, вон он. Пиздец! Только что я увидел, блин. Да он переместился, гомосек опять, наверное, нахуй. Он реально передо мной не откуда взялся, нахуй. Освободился по тайм-ауту. Не бежаном тяжеловато будет. Под тобой, зашел на Б.
Через тот ход, через ихний. Да, через ихний. Не здесь, блядь, через ихний вход. Хорошо. Смотри бомбу. Ты посмотри тот ход, может сейчас выйдет обратно нам. Хуй там. Бомбу глянь и все. О, сидит, блядь. Ты что не стрелял? Я стрелял, но было уже поздно. Мне вообще не показало, нахуй. Пиздец. Сейчас посмотрим. Там смотреть, 2 раунда просто, блядь, тупо слили, нахуй. Там бы никого. Где? Наверху, орёт, слышишь? На крыше. Нет, не слышал. Убежал в ангар. Он один там был? Ну, я, да, только одного видел. Бомбу глянь. Напротив, быстрее. Мне кажется, они шайки зашли. Килл. Или тут По тоже железкам прыгай. Бомбу глянь. Сейчас подхожу. Блять, ну здесь топает. Пользователь пришел в канал. Спрыгнул вниз по железякам, смотри бомбу. Да. Бомбаный в рот. Вон в углу, да. Да я вижу. Хорош. Ты ж вторая мразь-то, а? Блять, гомосек ебаный нахуй. Не убегай ты ни хрена. Блять, сольем к хуям. В смысле убегай? Прямом. Сиди на бомбе. Там бы идут. Двое. Одного убил, второму нахуярил, блядь. Ну, я его TX еще попал. Зашел в ангар. Не зашел. Ну, он хотя бы попытался. Да. Там бы тишина. Пир, ты его так ебал, Ну, блядь. из ангара выбегал по лестнице. Прям такое ощущение, что надо мной заорал. а. Да, здесь. У меня, Где на здесь? меня смотри. Нет. Что, показалось, что ли? Нифига себе. Может, этот пидор переместился, нахуй. Нет, я не знаю, надо видос посмотреть. Мне что-то показалось, как прям на входе ко мне забегает. Бомба пусто, короче. На. А, он в ангаре. Ништяк. Попал, он вышел на крышу, а. Хорош. Не ожидал плоско. А я буду лакера улить, короче, пробуй там, да. На, надо. Пришел пользователь. Хорош. Ага, на. Внизу, прям под тобой. Он вышел. Пользователь отключился. Я ему нахуярил, он съебался. Забегай. Сейчас я. Орёт где-то, жестко орёт. Зашел опять в А. А? Да. Блять, я уже за А ушел, сука. Да, Ой, по канал. первому этажу бегает. По первому на бомбе? Давай создали. Не, ну это я первый мэт называю. Заебись, а я путаю, блин, частенько нахуй. Второй этаж. Ну, пойду давай. Тихо, тихо. За грузовиком. Крысят. Я сейчас на риску к ним зайду, в обозоны буду давать. Что есть? Ну там за грузовиком. Это я ближнего убил. Не вижу. За грузовиком не вижу. Я... Ой, блин. Тихо. Он здесь был. Куда делся? Сверху, на! За нас там, блин. Вот почему, когда перезаряжаюсь, всегда стреляют, нахуй? Что за пидоры? Все, последний раунд тащим и хватит, нахуй, на сегодня. Вдвоем играть. Да, что мне понравилось. Прикольно. Ну, если 2 на 2, нормально. Блять, он здесь уже, ёбаный в рот. Он на втором. Как он прошел? Еще сзади. Ого-го. Ты где был? По ангарам. Бля, я тебе говорю, не ходи туда, ни хрена. Я побежал тебя спасать. Нехуй меня спасать. Не успел. Тишина и возле машины, и Ух ты, из-под ангара по мне стрелял. На углу ангара сидит внизу. нехуй туда ходить. Как это нехуй, интересно. Слышь, не вижу второго. Пойду огляну, короче, бомбу. Да я тут только что на ней Не, был. ну мало ли. Нет тут нихуя. Вот, на был сходи. Хожу сейчас. На. Второй этаж, напротив меня. Куда, он на базу ушел? Да, вроде. Я Ага. пропустил.